когда дома открытый огонь, бывает, дети поджигают себя, и вот это как-то нарушает наши спокойные семейные вечера. Они кричат, это все так неудобно, неприятно. Я думал, а как реализовать, чтобы был и огонь открытый, да, и все дети целые. Оказывается, что вот если мы выставляем свет, да, такой камин, и добавляем туда пар, то у нас получается огонь, такой искусственный, который еще и без гари, то есть не нужно ничего чистить, не нужно ничего обслуживать. И дети, и животные остаются целыми. Любите своих детей, берите себе домой безопасный камин.